again, everyone. Thank you again very much for joining us this day, evening, or in the morning. Depends on what region you're in at the moment. So today we are going to discuss the study opportunities at Wonderful University, Cardiff. And this is our agenda. We'll start with the very presentation of the university. And Rachel Davis, Assistant International Officer, is going to tell you why you should choose Cardiff University. Later, during our webinar, Yulia Ryshkova, our green tea, she's finished her program and urban design at Cardiff University. She's going to tell you why you should choose Cardiff as well, and she explained how does it feel to be an international student in Cardiff. And we'll wrap it up with the funding section. I'll tell you how you can become a Green Tea of Global Education Program and get funding for your studies and living expenses at Cardiff University, of course. You're free to ask as many questions as you can think of. So please use chat and Q&A for that. You can do that in the course of the presentation or after each section, whichever you prefer. And today we have like a little lucky charm from Cardiff University, this dragon. You probably know already that the dragon is a symbol of Cardiff. So we wish you luck, and please ask as many questions as you can think of. And Rachel, if you're ready, the floor is all yours. I'll stop sharing my presentation then. Okay. And mute myself for a while, but I'm here, so everyone don't panic. Okay. Can everyone see my screen? Yes, we can. Okay, perfect. Okay. Thanks, everyone. So my name is Rachel, as Maria mentioned, so I'm Assistant International Officer at Cardiff University. So I'm going to talk to you today a little bit about why you should consider applying to Cardiff. So there's a few things to consider here. So I'm going to talk a bit about why you might want to study here, and then I'm going to cover a bit of information about entry requirements in the application process, bit of information about tuition fees, and then I'm going to show you some pictures at the end just so you can get a sense of the location. Okay, so why study at Cardiff? So when you're deciding where to study, obviously there's quite a few factors that you need to take into consideration. So we generally look at it as being the five elements that are on this screen here. So the university's reputation, so that's in the country itself, but also globally, and also the school and course that you're interested in studying. So it's important to look at a variety of different bits of information in terms of assessing the university's reputation. And then, of course, the choice of course there. So do they offer the course that you want to study? So this is where you need to do lots of research about the course, the module content, and things like that. It's also a really good idea to look at employability. So does the university have a good success rate in terms of sending successful graduates out into the world? And then, as I mentioned, the location. So this is really important because as well as the university being well regarded, you need to be happy to live in that environment for 3 or 1 year, depending on how long your studies will be. And then this is another aspect that maybe it might not be as obvious, but it's important to look at the student support facilities and accommodation. So these are things like the services and facilities that will be available to you as a student, and also where you'll actually be living, so the types of accommodation that are available. So in terms of the reputation then, Cardiff was established in 1883, so it's a traditional UK university, and it's actually one of the UK's largest universities as well. We have just over 30,000 students, including 7,000 international students from over 100 different countries. So you can get a sense then of the fact that we are an international, global university. We're also a member of the Russell Group, so these are the 24 leading research-led universities in the UK, and we're actually the only one in Wales. And we're placed 5th in the UK for research, so this was according to the Research Excellence Framework of 2014. So this gives you an idea of how prominent we are as an institution when it comes to research and innovation.
And following on from that, we also have two Nobel laureate winners on our faculty as well. Currently ranked in the top 100 universities in the world, and we have an 84% student satisfaction rate. So as well as the rankings in terms of our academic side, it is important to look at whether or not students really enjoy being at the university. Okay, and then you need to be looking at obviously your choice of course. So Cardiff University is split into three colleges. We have the College of Physical Sciences and Engineering, the College of Arts, Humanities and Social Sciences, and the College of Biomedical and Life Sciences. So you can see here the range of schools that fall within those colleges. Within this, we have over 300 different undergraduate programmes, 200 master's programmes, and a wide range of research options as well. So I'm going to focus a little bit more on postgraduate courses at Cardiff, but I will also just give you more general information about the university as well. But if at any point you have questions about other courses, please do let me know. So taught courses are generally 1 year in length, from September until September. And PhDs are generally 3 years, and there are often more entry points available for PhD courses. So it's possible to start at other points in the year as well. So the university is a research intensive, innovative environment, as indicated by our standing in the Research Excellence Framework. And we are dedicated to our postgraduate students. So we actually have exclusive postgraduate study zones available for postgraduate students as well. And we have almost 9,000 postgraduates, again, from over 100 different countries. So going back to the employability that I mentioned, at Cardiff we have a really good success rate. We have 90% of graduates entering employment or further study shortly after graduating. So that's usually within around 6 months after leaving the university. And we have a dedicated careers and advisory service as well, where you can get help and information about planning for your future career upon leaving Cardiff. Okay, so on to the location. So for those of you who don't know, Cardiff is in Wales, is the capital city of Wales, and it's around 2 hours on the train from London, but an hour from Bristol. The university itself is located in the heart of Cardiff, so right in the centre of the city. And this is ideal for international students, as you're right in the middle of everything and you can really get to know Cardiff very quickly when you arrive. So it is a modern European capital city, but it's on a very small scale. So we have a population of around 350,000 people. So you therefore have the benefit of all the facilities and restaurants, sports, things like that, that you would expect from a capital, but everything is in walking distance within the city centre, and it's a very safe, very friendly, very welcoming environment. There's also a very multicultural atmosphere within the city itself as well. It's also the most affordable UK university city according to the NatWest Student Living Index of 2017. So again, although it is a capital, the prices don't really reflect that, and we're much cheaper in terms of living costs than somewhere like London or Edinburgh. So you can see on a map here, it's a bit small, so apologies for that. This just gives you a bit of an idea of where the university is. So we're not a campus university, but it does sort of feel like the city is our campus. So the red buildings in the centre of this picture are the main university buildings, the main schools. In the top left, you can see another couple of red buildings. This is where the medical school and some of our healthcare buildings are as well. But the main red buildings in the middle are about a 5 minute walk from the sort of orange coloured bit in the right hand, bottom right hand corner, which is the main shopping area. And the big green space on the left is Bute Park. So this is one of the biggest inner city parks in Europe, and it has a castle, a cricket grounds, there's a big river running through it, and there's a really beautiful arboretum there as well. So you have all of this on your doorstep as a Cardiff University student. So it really is a compact city centre that you can get around on foot. There's no need to have a car. Most students either walk or cycle everywhere. And then the blue buildings that you can see here as well are the halls of residence. So these are guaranteed for international students for each year of your studies, providing you apply by the deadline, of course. And I'm going to talk to you a bit about accommodation in a few minutes as well. But it's just to give you an idea of how close together everything is. Okay, so as I mentioned, we do offer guaranteed accommodation for international students.
But in terms of some of the other support facilities we have available specifically for international students, there's a full induction programme. So this is everything from collecting you at Heathrow or Cardiff airports to welcoming you to Cardiff, taking you to your accommodation. We have a number of parties, campus tours, city tours, information fairs and things like that when you arrive. So we try to make sure that international students have every opportunity to get to know the city, to get to know Cardiff University and to meet as many other international students as possible. We also have one of the largest and most active student unions in the UK. So you, as a Cardiff University student, would have the opportunity to join one or more of over 200 societies and 60 different sports clubs. And each student is allocated a personal tutor as well. But aside from your personal tutor, who perhaps you might go to deal with any questions you have about your academic course, you'd also be able to access the dedicated International Student Advisory Service. So for any concerns you have potentially about life in Cardiff or visa queries, things like that. And then we also have something called Languages for All. So this is the opportunity for all students, regardless of their academic course, to take a language for free on top of their academic studies. So as I mentioned, we have a huge range of societies and sports clubs available. So this is just a few of them. So we have everything from custard wrestling, which is a bit weird, but we got it if you're interested. There's a Harry Potter society, a chess club. So there's lots and lots available regardless of what your actual interests are. So you've got lots of opportunities there. Okay, so as I mentioned, I'm going to talk to you a bit more about accommodation. So there's a range of options available, and accommodation is guaranteed for international students, as I said, for each year of your studies. And it's a really good way to get to know other students as well. So there's something for everyone. You can either choose to be in a big hall of residence or maybe one of the smaller ones. You can choose self-catered, where you make your own food, or catered, where food is provided. About 70% of our accommodation is en suite. So if you want to have your own bathroom, that's an option. And we do have dedicated postgraduate blocks as well. So that would mean living with other postgraduate students. There's also an all-female accommodation available. And this gives you a really easy start to life in Cardiff because everything is taken care of. Everything in terms of your bills, your internet access, things like that would be provided within the cost of your accommodation. So it can make life a bit easier when you're adjusting to life in a new place. So this is an example of a typical student bedroom. So you can see there the kind of layout that you can expect. If you want to see a bit more about accommodation, you can go to the web link here. So that's www.cardiff.ac.uk/residences. And you can also watch a virtual tour of our residences there, because we recognise that not all students are able to come and visit us on an open day or a campus tour. So if you do want to see a bit more about our residences, this is a good way to almost feel like you're there. Okay, so in terms of entry requirements then, these are what we would be looking for postgraduate taught and research courses. So for master's programmes, so taught courses, we'd be looking for a four-year bachelor's degree from a recognised institution with grades of around 80% or above. If your degree is actually marked out of 5 though, then we'd be looking for a 4. And then for research courses, so PhD programmes primarily, again, we'd be looking for a relevant 4-year degree with grades, again, of approximately 80% or above. But also you would have to have identified a supervisor and have submitted a research proposal as part of this application process. Our English language requirement is generally 6.5 in IELTS with a minimum of 5.5 in listening, reading, speaking and writing. Some of our courses do require a higher IELTS score, but that would be the minimum for the university. Okay, so what are we looking for? In general, the admissions tutors at the university are looking for evidence of your academic capability, so evidence that you would be able to cope with the demands of the course, your commitment to the programme, enthusiasm and motivation. So this is something that really would come across as part of your personal statement,
and any transferable skills that you have. So for instance, if you have any relevant work experience, the skills that you have learnt in that role that would help you be successful in the course. In terms of making an application for postgraduate or master's programmes, you just need to be aware of the entry requirements. So you can always contact us if you're unsure of your academic suitability, and we can happily contact the school directly to assess this prior to you making an application. So then the entry date, so at what point in the year does the course start? And as I mentioned, the vast majority would be in September. Any deadlines? So most programmes don't have a set deadline for master's applications, but we do encourage early application because some courses do fill up. So you need to apply as soon as you're ready, just to make sure that you aren't disappointed. Applications are submitted online via our website. And then for research courses, we recommend that you look at the relevant academic school web pages initially, to make sure that your research idea matches with the research interests of that school. And then it's a really good idea to make contact with the school and or a possible supervisor before making an application, as this will give you a much better chance of success. You would then also submit an application online through the website, including your research proposal as well. Okay, so tuition fees, unfortunately, we don't have our 2018 postgraduate fees available yet. These are our undergraduate fees, so general fees are listed on the left-hand side here, just to give you an idea. But also I can tell you that in 2017, just to give you an example, a chemistry master's would cost $18,980, and then our MSc EcoCities, for example, was $16,750. So that's kind of an idea of what our fees were for 2017 entry. So you can assume that they will be potentially similar to that in 2018, but likely to be a bit higher as our fees do change every year. So if you are looking for more information about fees, feel free to contact us at the International Office, or you can keep checking back on the relevant course page, and we're hoping they'll be updated very soon. Okay, so as I mentioned, I'm going to show you a few pictures just so you can get a sense of what Cardiff is like. So this is Cardiff Bay. This is actually during a food festival. There are several food festivals run each year. And this is an area that's about 15 to 20 minutes walk from the city centre, or a 4-minute train journey. And there's plenty of restaurants here. You can see at the back of the picture there that there's a barrage that you can walk across to get some beautiful views of the water. But it's our harbourfront area. And it's also where we have the Welsh Assembly, which is the Welsh seat of government. This is St David's 2, which is one of the main shopping malls in the city centre, so very close to the university, probably about a 10-15 minute walk from most university buildings. It's the other side of the city centre. And this is one of our shopping arcades. So these are Edwardian and Victorian arcades that have a large number of mostly independent shops and cafes, and are a really interesting place to walk around, not only for the shops, but also for their architecture as well. So there are several of these dotted throughout the city centre. And this is Cardiff Castle. So this is on the edge of Bute Park, and this is around a 5-minute walk from the main building in the university. So it's a really good place to explore if you do come to Cardiff, as it's got some elements that are very, very old, including a Norman keep right in the centre of it. But also, as you can see, it's rather beautiful. And that's it. So I'm going to give you some of our contact details. Please feel free to ask questions as well, obviously. But the normal email address for the International Office is international@cardiff.ac.uk. And that's our telephone number there as well. And the website. You can also contact us through Facebook, through Twitter, through Skype. And there are plenty of YouTube videos as well, just to give you more of a sense of the campus and of the accommodation, as I mentioned. And then my personal email address is on the bottom right hand corner here. So it's davisrs7@cardiff.ac.uk.
Rachel, thank you very much for the presentation. I'm sure everyone liked it. And I'm sure our participants are ready to ask their questions. Great. Guys, do you have any? Please type them in chat box, Q&A, or maybe you could just say that you are thinking over your questions, and we'll be ready like in a minute or so, and we could listen our green tea in the meantime. What do you think? Rachel, do you have some time to stick with us? Of course, yeah. Yeah, no problem. So while our participants are typing their questions in, don't be shy, please. Like whatever you want. And while you're doing that, the floor goes to Julia, our presenter. How about that? As far as I know, Julia even prepared a wee presentation for you. Why she chose Cardiff, how she got admitted, so like lots of insights. Julia? Да, здравствуйте. Русский, английский? Как хочешь. Ну, я на русском тогда расскажу. So sorry, I'll present my information in Russian. So just sorry for this. But I think it's better for participants. I will understand it in fully details. So, so I made the presentation. Ребят, я в общем сделала презентацию. Ну, в Красноярске тоже весьма. Я сама из Красноярска. Меня зовут Юлия Рыжкова. Я в этом году закончила магистратуру в университете Кардифа. Ну, оценки пока еще, правда, неизвестны. Но вот, тем не менее, отучилась и вернулась. И приехала, и мне сразу же стали спрашивать о том, что как так получилось, как я поступила, как мне училась. И, в общем, по этому поводу я сделала презентацию о том, как я поступала, какие критерии, что требуется. Вот, ну, это фотография, главное здание университета, если кто смотрит Шерлока, BBC, то они там снимались. Вообще в Кардиффе очень много снимается различных фильмов, шоу, поэтому ну, даже с этой точки зрения очень интересно посмотреть город. Что касается поступления, сначала про выбор университета. Я смотрела для начала по программам. Программа магистратура моя по городскому проектированию, что называется MA Urban Design, она длится один год всего лишь по сравнению с остальными университетами, с остальными странами, где магистратура длится дольше. И к тому же большой плюс этой программы в том, что есть две выездные практики. Это две поездки, одна в пределах Великобритании и другая по Европе, где мы на практике смотрели вот все эти прекрасные постулаты городского проектирования, как они работают, либо не работают на практике. Следующий пункт, который был очень важен для выбора университета, это рейтинг. Университет Кардиффа находится в топ-100 университетов мира. В этом году они заняли 98 место. В прошлом году они были пониже, они были в топ-150, наверное, ну, для мира это очень хорошо, вот. И в этом году они поднялись в рейтинге. Мой институт, тот, который School of Geography and Planning, он занимает 44-е место в списке институтов вот, направления по географии и планированию в мире, и он входит в Russell Group. Ну, вот все, о чем рассказывала Рэйчел, в принципе, это очень весомые вещи для выбора именно этого университета. Следующее
Следующий пункт – это знание языка. В школе я английский изучала, и поэтому полегче подготовиться к экзаменам уже с какими-то базовыми знаниями. Далее, страна. Ну, я смотрела по программам, опять же, программы в этой области очень хороши в Британии и в Америке. Но Америка находится сильно дальше, вот, а Британия все-таки поближе, и как бы у них гораздо больше возможностей путешествовать вокруг и увидеть очень много разного. Ну, в плане того, что Европа, в Европе страны маленькие, все очень близко расположено, вот. И у них очень много соседей. Далее, город выбирала. Ну, я сначала очень хотела поступать в Лондон, но потом подумала, что еще может быть, кроме Лондона. И посмотрела информацию по городам. Мне очень понравилось расположение Кардиффа. Мне очень понравилось то, что этот город очень зеленый. Вот. И я подала заявку именно в этот университет, именно в этот город. Далее, финансирование. Ну, здесь как бы такой факт, что университет Кардиффа, он включен в список глобального образования. Университет Кардиффа входит в список ведущих образовательных организаций, в которые граждане Российской Федерации могут поступать самостоятельно и получать финансирование. Это тоже очень важный момент. Далее, подготовка к поступлению. У меня больше всего заняла языковая подготовка, потому что я все никак не могла сдать IELTS на нужный результат вот этот, потому что я готовилась сама. Вот, ну, в итоге я его все-таки сдала, и, как уже было сказано в предыдущей презентации, IELTS сдается с общей оценкой в 6,5 баллов, и с оценкой в каждой части не ниже 5,5 баллов. Далее оценивается предыдущее образование. Это, ну, у меня был диплом специалиста, и общий балл у меня был 4,75, что приблизительно соответствует уровню А, ну, либо вот B+. Ну, такой довольно-таки хороший уровень. Вот, затем важно в моей специальности предоставить портфолио, оно ограничено 20 мегабайтами. Кто делал творческое портфолио, понимает, что это на самом деле совсем немного. Вот, но, тем не менее, это дисциплинирует и способствует тому, что ты выбираешь, ну, просто самое лучшее и самое разностороннее, что есть в твоих работах. Затем мотивационное письмо обязательно для поступления, и вот что очень хорошо в университете Кардиффа, то, что у них все их требования очень-очень подробно расписаны на сайте, вот вкладка про вступительные требования, там прям написано, что в мотивационном письме отразите, пожалуйста, почему эта специальность, как вы сталкивались с этой специальностью ранее, и чем вы вообще до этого занимались, ну, с чего вдруг такое решение. Вот, затем было очень важно найти финансирование, ну, тут, конечно же, вот замечательная стипендия «Глобальное образование». Далее, очень важный момент по поводу подготовки всего. Это нужно уточнять сроки, потому что прием заявок начинается в сентябре и заканчивается в конце апреля, начале мая. Ну, по крайней мере, когда я подавала документы, там был четкий дедлайн до определенного числа подать документы для международных студентов. Вот. Ну, и если нужно сдавать языковой тест, нужно учитывать, что он сдается, допустим, вот в региональных центрах, таких как Красноярск, 2-3 раза в год в среднем, в некоторых больше, в зависимости от того, какое население в городе, в некоторых меньше, в некоторых вообще нет. Ну, я за время сдачи, я и в Красноярске сдавала, и в Новосибирске ездила, и даже в Томске отметилась. Вот, ну, в Томск пришлось ехать
Срочно, потому что это было уже в начале апреля, там заканчивались сроки на подачу документов в университет, вот, ну, в общем, все получилось, но это нужно тоже планировать, смотреть, и тогда все обязательно получится. Далее представлены вот листы с моим портфолио, то, что вместилось 20 мегабайт, ну, это, грубо говоря, самые репрезентативные вещи, которые были сделаны, что-то сделано по учебе, как вот, допустим, первые 4 картинки верхних, это мой дипломный работ, следом идет рабочий проект, то, что мы делали у себя в городе, потом снова учебный проект, затем рабочий, арт-объект, уровень рисования, уровень владения материалами, понимания и участие в коллективных работах. Одно это проводилась летняя архитектурная школа в Усолье в Пермском крае, и другое это работа, которую мы выполняли в мастерской, в которой я работаю уже очень много лет, это горнолыжный курорт в Кемеровской области. Вот. Еще очень важно сказать, что требуются рекомендательные письма, и, как правило, вам нужно подготавливать их самим и потом объяснять преподавателям, почему вам нужно, чтобы они их подписали. Вот. Ну и переводить, естественно, объяснять, что там написано. Что касается моего мотивационного письма, я в нем указывала такие факторы, как я выбрала эту специальность, потому что это направление — это синтез, по сути, и архитектуры, и дизайна, и градостроительства. Это такое очень синтетическая наука, в общем. Наука, практика. На самом деле до сих пор не могут определиться, наука это или не наука. Вот, но... Тем не менее, это синтез, и это очень интересно. Мы сейчас просто в такое время живем, когда все смешивается. Ну и вот это одно из очень ярких таких воплощений. Значит, следующий пункт — это о том, что если вы работаете в сфере проектирования пространств, то... Вы можете опосредованно влиять на людей, на общество, в плане того, что не зря говорят, что стены воспитывают, и что в каком-то месте, если пространство сделано гармонично, правильно, то люди будут вести себя совсем иначе, чем если они придут в место, где, например, нет тротуаров элементарно. Далее, снова про то, что это комплексная такая наука, комплексная специальность, и, в принципе, комплексные проекты, они более успешны, потому что они учитывают больше факторов, соответственно, это важный момент такой. И, опять же, я упоминала о том, что я работала... архитектором-дизайнером, и вот эти вот все выводы, которые я написала в самом начале, это именно они основаны на моем рабочем опыте, на опыте моей работы архитектором-дизайнером. Ну, то есть это не с неба взято, а это вот практически такие выводы. Далее, обучение, структура курса. На нашем курсе нельзя было выбирать модули, но вообще я знаю, что на многих курсах можно брать себе дополнительные модули. Ну, у нас все было очень жестко зарегламентировано, программа составлена очень жестко, и, в принципе, не было даже возможности вот у меня лично пойти на тот же курс, о котором говорила Рэйчел, это языки для всех, они там преподают на разных уровнях различные языки. Они в том числе преподают валлийский как свой национальный язык, преподают и китайский, и французский, и немецкий, ну, все, что хотите. Мне
я когда собиралась, мне очень хотелось пойти на какой-нибудь курс, но когда я приехала и начала учиться, я поняла, что нет, на это просто нет времени. Именно поэтому, из-за того, что курс такой насыщенный, тут нельзя брать дополнительных модулей. И, кроме всего прочего, если на других специальностях очень часто перерыв между модулями бывает такой значительный, там, от недели до месяца или до полутора месяцев, ну, зависит от программы, то у нас между модулями был перерыв где-то в 1-2 дня, и нам ставили как, что у нас все консультации, например, проходят до пасхальных каникул, а в пасхальные каникулы мы делаем свои проекты, мы пишем эссе, и сразу же после пасхальных каникул мы сдаем. И там проходит буквально дня 2-3, и у нас начинаются новые модули, на которых мы начинаем снова делать другие задания. И вот такая ситуация повторяется. Мне мои соседки все время говорили: «О, боже мой, вы все время учитесь». Но на что я сказала: «Ребят, это магистерский курс, это магистратура по городскому проектированию, которая очень объемная и которая включает в себя очень много областей знания, он утрамбован буквально в 1 год, так что все нормально». Вот, и получается, есть 2 составляющие курса, это теоретическо-практические такие занятия, занятия с преподавателями, то, что проходит в университете. И самостоятельная работа — это диссертация. Каждый из этих частей, вот часть, которая занятия с преподавателями, это 6 модулей, это получается 120 баллов вместе, и самостоятельная работа, диссертация — это получается 60 баллов. Диссертация — это, конечно, самостоятельная работа, но все равно есть научный руководитель и есть предварительные просмотры, на которых ты объясняешь своему руководителю и еще одному руководителю и его подопечному тоже, что же у тебя за идея, что ты проектируешь. Вот, ну и, в принципе, это вот таким образом распределено по году, что 6 модулей заканчиваются примерно в середине мая, и в июне начинается уже диссертация. Ну, можно подумать, что с середины мая до июня мы отдыхали, ничего подобного, мы делали брошюры, которые потом публиковались, показывались наши работы, у нас была внешняя экзаменация, где приходили люди из других университетов и из сторонних организаций, спрашивали нас: а как вас тут учат, а довольны ли вы образованием? Это вот еще один момент, что если вы будете учиться в британском вузе, то вам придется заполнять очень много фидбэк, всяческих документов. Ну, это как бы полезно, они работают над качеством образования, это очень здорово. Далее, что касается обучения и именно бытовых вопросов. Вот жилье, есть 2 варианта. Это студенческое размещение, student accommodation, то, что было голубеньким показано на карте, и оно, как правило, дороже, но, с другой стороны, там и охрана есть, там и Wi-Fi очень быстрый, и тот Wi-Fi, который обеспечивается в суде, ну, вот в этих accommodation, он совпадает полностью, все пароли, явки совпадают полностью с университетским Wi-Fi, то есть вы у себя 1 раз включили, настроили Wi-Fi, пришли в университет, все работает под теми же логинами и паролями, в общем, у них общая сеть. Другие плюсы от того, что ты живешь в student accommodation, ну, с одной стороны, плюс, с другой стороны, минус, оно, вот эти студенческие эти, как бы, общежития, да, но они по качеству, конечно, гораздо выше, чем те общежития, к которым мы привыкли в России, они, эти общежития заключают контракты на год, и они, как правило, расположены в таких местах, где, ну, только студенты, там жилье, остальное, оно расположено на расстоянии, то есть вы никого не побеспокоите,
по сравнению с тем, что, вот, допустим, если вы снимаете участника, это как правило, домики двух-трехэтажные, там комнаты, и если у вас внезапно есть, например, задний дворик, и у вас вдруг там вечеринка, соседи вам обязательно выскажут, что «ребят, давайте потише». Ну, не то, что... Вам уж не выскажут, выскажут потом хозяину, и как, могут быть какие-то такие... Не то чтобы проблемы, но не так, чтобы все хорошо. Но в чем преимущество аренды участников? В том, что они гораздо дешевле. Они, как правило, дешевле в 1.5-2 раза, ну, в зависимости от того, как вы найдете. Как можно найти жилье себе? Ну, студенческое размещение, вот student accommodation, понятно, можно на сайте университета посмотреть, там есть и виртуальные экскурсии, то есть вы можете зайти и посмотреть комнату, потом зайти, там есть ссылка на Google Maps, вы можете походить окрестности, посмотреть, очень удобно, дает представление, я так и сделала, в принципе, вот. И для того, чтобы найти участников, не обязательно обращаться в агентство ни в какие. Можно, вот у меня очень многие знакомые, я в том числе находила себе жилье через Spare Room, и там очень много предложений, можно найти действительно достойные варианты. И на этом размещении вы тогда сможете, на вот аренде участников, вы можете действительно сэкономить. Вот, но смотрите внимательно все договоры, конечно, но это как везде, когда вы аренду оформляете. Вот, что касается здоровья, бытовая такая часть, берите с собой много-много таблеток от простуды, от ОРВИ, ОРЗ, потому что вас в Британии будут лечить только парацетамолом. Вот. Остальные это только остальные лекарства, это в каких-то очень тяжелых случаях, там, в основном лечится все парацетамолом. То есть, если вы привыкли лечиться, например, арбидолом, то берите с собой запас. Очень значительный. Ну, собственно говоря, на этом все. Мне бы хотелось вопросы какие-то увидеть и ответить, потому что, ну, вот самое главное, в принципе, вот такая информация. Юля, спасибо большое. У нас к тебе есть несколько, ну, у ребят есть несколько вопросов в чате. Скажи, пожалуйста, тебе его видно или нужно прочитать? Так, я сейчас... Ага, я увидела чат, да. Супер. Тогда там... Начинаем. So we will start with a question by Rachel. So you can skip that. You can just read out. It's just the. Actually, I have relevant work experience. I've worked as an architectural designer. So yes, it was, I graduated in my previous university as an architectural designer. So I knew what I will study, like what is the field. So. Yes, this is it. But as I know, one of my groupmates, she has a previous degree as a historic, bachelor in history, somehow. And it's not designed directly, but she was studying with me, and she made really a really nice work. So. It's not so much important to be a designer. So this is it. So I will move to Russian questions right now. Так, первое образование у меня дизайн архитектурной среды. Творческое задание для чего? Творческое задание на магистратуру не требуется. Это вопрос сейчас от Лилии. Боюсь неправильно прочитать. Нагманова, наверное, или Нагманова. Ну, в общем, вопрос про предыдущее образование. Я заканчивала специалитет. Вот.
И, в принципе, в университете Кардиффа требовалось как раз просто показать свои работы предыдущие. Там не надо было делать никакого творческого задания, просто показать свое портфолио. So, what's in your opinion from Angelina Dolbaeva? What the question is like, what is the most important in applicant's motivation letter? So I think that the most important thing is to show that you understand what do you want to study, why did you choose this course, why did you choose this university, and what do you want to reach as a result. You need to show that you are really interested in this study, that you want to reach something, to achieve something with this study, and it can be motivation like, I want to get the education to find a better job, it's also okay, and I want to do this course because I want to get this specialty and I want to change the world. It's also fine. Actually, it's very important just to be very enthusiastic about what you're doing. And now Russian part of the question. Какие основные отличия в учебном процессе России и Великобритании? Ну, поскольку я и здесь-то в университете всегда считалась ботаником таким и очень ответственным студентом, то для меня, в принципе, особо разницы не было в плане того, что занятия построены примерно одинаково. Конечно, что касается теоретических курсов, там в Британии, ну, прям преподаватели требуют, чтобы студенты приходили подготовленными. То есть вот у нас был курс по теории городского проектирования, и нам преподаватель заранее публиковал статьи, мы должны были их прочитать, кто-то из группы должен был подготовиться к семинару, сделать аналитику по этой статье, вот, остальные должны были прочитать, потом мы приходили на занятия, у нас была лекция именно по этой теме, по этим статьям, преподаватель там рассказывал свое видение ситуации, потом начинался семинар, люди рассказывали, что они проанализировали, и начиналась дискуссия по поводу того, что все остальные по этому поводу думают. И если ты не подготовился, не прочитал, то ты просто не сможешь участвовать в дискуссии, потому что там очень много специальных терминов всяких разных, и там статьи брались из разных периодов времени, из разных областей наук. Были какие-то статьи из биологии, были какие-то статьи из философии, из политологии. Там очень много разных областей знания, как я уже ранее говорила, и поэтому нужно было заранее читать и подготавливаться к семинарам. Но это вот был один такой курс, пожалуй, самый такой, который сильно отличался вот от того, что происходит у нас. А проектирование не отличается, потому что это также общая аналитика, изучение существующих аналогов, и затем уже начинается процесс проектирования, и там тоже есть групповая работа, есть индивидуальная, есть общение преподавателя со всей группой, есть общение преподавателя индивидуально, там выделяется время на каждого студента. Вот, в принципе, так же у нас происходило на проекте, поэтому, что касается проекта, ничего такого. Практики выездные тоже у нас были в университете, поэтому здесь тоже они меня не удивили этими вещами. Дипломное руководство, ну, в принципе, у меня оно проходило очень похоже в университете, но это зависит от вашего собственного уровня, потому что у нас все-таки в университетах как-то, ну, разное отношение к студентам просто, ну, это обусловлено очень многими вещами. В общем, ладно, с этим вопросом
мы закончим и перейдем к следующему. Так. От Айрата вопрос. Как в итоге получилось сдать IELTS? Самое смешное, что IELTS, с которым я поступила в Кардифф, в итоге я сдавала в Новосибирске еще в сентябре предыдущего года. Я ездила в апреле потом сдавать IELTS, потому что я хотела более высокую оценку, хотела поступить в UCL. И я туда подала документы, но мне пришлось их отозвать, мне не ответили до того, как я успела забрать документы, потому что мне уже выделили стипендию в Кардифф. Вот, ну, как пришла на IELTS, написала, сдала, я, конечно, готовилась, и основная, кстати, подмога в подготовке к IELTS — это подкасты. Я слушала очень много подкастов, я вот сидела на работе и под работу слушала подкасты просто. Вот когда есть такая довольно механическая часть, просто отчертить уже принятые решения. Вот сидишь, чертишь спокойненько, а мозг занят тем, что слушает английскую речь постоянно. Вот, и как бы таким образом аудирование очень хорошо прокачивается. От подкаста еще зависит, есть специальные грамматические подкасты, есть лексические. Вот, и они каждую неделю обновляются, новые выпуски выходят, ну, соответственно, очень все, очень много информации, ну, и ты постоянно слушаешь и прокачиваешь. Why did you want to study abroad? The second question from Irat. I wanted to study abroad as I firstly met foreign students in international workshops. It was on Baikal Lake, actually it was in Irkutsk, but actually the title of this event is Winter Baikal, International Winter Baikal Urban Planning University, and it was really international. It was many people from different countries, from China, from France, from USA, from Germany as well. And it was very interesting to see how differently we are thinking. It's people from Russia, for example, with our traditional education system and all these things. And they who studied abroad, and what was interesting in this, in that workshop, that it was people with different education. They studied economy, philosophy, design for sure, urban planning, but not only this, not only urban planning, not only design. It was very different spheres of knowledge, and it was very, very interesting to see how differently different people thinking, different specialists thinking about problems, and how you can achieve the better result with this multidisciplinary cooperation. So this is it was very very important for me, and it was a big impact on me. So I just decided to study abroad. And the other thing is that actually urban design, it's science, it's specialty that was based abroad. Actually, it wasn't based in Russia. It's the approach of this Western world, and it's better to study from the original rather than from mirrors. So I decided to study abroad in this reason as well. The other question from Lilia, but what about special programs? Actually, special programs, they are very common for all the designers all over the world. It's AutoCAD, then
something to make 3D models. It can be SketchUp, it can be Cinema 4D, or it can be 3D Max. What was very, very important in this course that we made lots of presentations and we made it all in design. So for sure, Photoshop and design, these programs. So it's the common programs actually. Here in Russia, we also work in these programs. I thought we will study some programs that are JS programs, GIS program, but we didn't study. We used just the standard programs that I studied in my university in Krasnoyarsk, so nothing radically new. Actually, we studied one program. It was DepthMax, and it was about choosing the. This program is for the analysis of connections, of roads and all these things, like to evaluate how interesting is the way for people to walk around and what are the options to walk around. But it was only one new program during this time. Next question. Guys, couple of minutes. Программы все те же, на самом деле, что и в России. Вот. Ничего нового не изучали. Одну новую изучили, но это как бы так фрагментарно довольно-таки. Так, Энделина, значит, последний вопрос, да, на сегодня. Было ли сложно в плане языка? Сначала было сложновато, потому что у меня не было русских знакомых вообще, то есть мне со всеми приходилось общаться абсолютно на английском языке, и у меня было только одно: я позвоню сейчас по скайпу домой и поговорю на русском языке, все остальное время на английском. Ну, потом нашлись русские знакомые, и потом постепенно английский, лексика улучшилась, выучила больше слов, ну, так, в бытовом уровне, и стало полегче. Ну, не так, чтобы совсем сложно. Преподаватели, в принципе, в университете стараются, чтобы все было понятно. Если они видят, что студенты не понимают, что они говорят, они начинают объяснять какие-то простые слова, даже если, ну, если студенты даже простые слова не понимают. Вот, так что, в принципе, все нормально в плане языка. Вот, ну, на этом закончу. Спасибо всем за внимание, и спасибо большое за вопросы. Надеюсь, я сумела что-то вам прояснить, какие-то аспекты. Вот. Удачи с обучением. Юля, спасибо тебе большое, что нашла время. У вас в Красноярске уже поздно достаточно, после работы ответила на все вопросы ребят. Вот. Я думаю, что ребята очень тебе благодарны и уже сделали выбор в пользу Кадифа и будут подавать скоро свои документы. Всем успехов. Спасибо большое. Слушай, еще такой вопрос. Если ребята захотят спросить тебя что-то после вебинара, можно ли дать твои контакты? Или это не очень удобно? Да, конечно, можно. Конечно, можно. Можно... Почту. Ну, смотрите, как удобно. Можно в Фейсбуке добавить вообще без вопросов. Отлично. Тогда мы в фоллоуапе, если ты не против, отправим ссылку на Фейсбук твою. Да, хорошо. Хорошо. Спасибо большое. Все, всем удачи. Доброго вечера тебе. Some questions for Rachel, and I'm going to read them out just a second before we start talking about GP. Okay, I'll just read out the question that Rachel has answered already. Unfortunately, some people, they are watching our webinar via phones and they can't see the chat properly. So there was a question. I'd like to do a master in urban design, but I have a bachelor degree in economics.
What are the requirements for applying for this program? So Rachel said that for urban design, you would normally be required to have a degree in design, architecture, or engineering, etc. But Rachel would be very happy to contact the School of Geography and Planning to ask if they would be able to consider your application with other backgrounds. So please do contact Rachel via the details she provided, and we're sure that your application would be accepted and we can fund you, so it would be the win-win situation. Rachel, there was another question on the motivation letter, the statement of purpose, rather. Angelina asks, what is, in your opinion, of course, the most important thing in the applicant's statement of purpose? Okay, yep. So basically, we would be looking for a few different things. So your academic capability, but also your commitment and your enthusiasm. So similar to what Yulia said about this question as well, really. I would definitely be trying to focus a lot on why you want to study the subject, what would make you a good person in terms of what would make your contributions worthwhile to that program, so why would you be a good applicant. I mean, your grades will hopefully speak for themselves, so if you're submitting evidence of your academic transcripts, your previous degree study, you don't need to go into too much detail about your grades, but obviously anything you want to highlight that you've done particularly well in, that kind of thing. But it's also your opportunity to talk about any relevant work experience, any internships, things like that. So I would say try to be as enthusiastic as you can whilst demonstrating a good understanding of the subject and what you'll get from it, how it will benefit you, but also how you can make a good contribution to that course. Brilliant, thank you very much. And there is one more question also on the statement of purpose, but it's in Russian, so I'm going to translate it. Okay. How a student can highlight why his or her university choice? What's so special about the university? Because, well, our student says that, well, there are lots of world-leading university. And how can he explain his choice? What would be better? Okay. Yeah, I mean, I wouldn't be as concerned about this element as opposed to the course itself. So why the course is the one that you want to study, but anything that you have highlighted in terms of specific content. So my recommendation to students would be to do as much research as you can about the course, and hopefully that will highlight to you what the key differences are. So perhaps studying urban design at Cardiff, for example, you might do a specific module that's of interest to you, and that could be a part of why you're choosing Cardiff over somewhere else that offers a similar course. So something that you can highlight as a reason why Cardiff would be different would be module content or a specific area of study. But you could also talk maybe about the location or about the city, about the university itself. But I wouldn't worry too much about that as much as your reasons for wanting to do the course. Fabulous. Rachel, thank you very much. At the moment, we don't have any more questions left, but guys, please feel free to type in some more while I'll be talking on funding. I'll be very quick and I'll switch to Russian if you don't mind. No problem. So, guys, ребята, как много из вас знают про программу глобальное образование? Скажите, пожалуйста. Напишите в чатике, знаю про программу, совсем не знаю, что-то знаю. Насколько подробно нужно рассказывать, я вот просто пытаюсь сориентироваться, чтобы не задерживать вас и нас, и коллег. Никто не знает про программу? Так, я вижу. Средний. Угу, интересный ответ, окей. Хорошо. Угу, прекрасно. Ну, то есть, highlights вы знаете, поэтому я постараюсь сильно на деталях не останавливаться.
а расскажу самое важное, что сейчас нужно вам знать. Пожалуйста, если вам не трудно, напишите также, какие у вас специальности, какие программы вы хотите подавать, название просто, да, будущих ваших дегри. Вот, чтобы мы по ходу движения сразу сориентировались по нашим... О, Petroleum, супер. Еще Urban Design, я так поняла, у нас есть. Отлично. Ну, все прекрасные специальности пока озвучены были. На все можем дать денег. Так что, друзья... О, Computer Science, отлично, отлично, отлично. Супер. Вот все, что вы назвали, ребят, все подходит под нашу программу, поэтому я сейчас полный энтузиазм, быстренько расскажу вам, что нужно сделать, чтобы получить до 3 миллионов рублей на покрытие ваших расходов. Graduation fees and living expenses. Вы знаете, наверное, что мы работаем с конца 2014 года, и программа была запущена по заказу Министерства образования и науки Российской Федерации. И даже мы в марте получили долгожданное продление до 25 года, но, к сожалению, дополнительных денег нам не дали. Вот, поэтому вам нужно подавать заявку как можно скорее, регистрироваться в нашей системе, если вы еще этого не сделали, и получать номер в электронной очереди прямо сейчас. Вот вам такое задание на вечер. Чтобы получить номер в электронной очереди, нужно заполнить личные данные, то есть все, что под звездочкой, и графу заявления, раздел заявления, там указать, что вы подаете, планируете подавать в Cardiff University на Master of Science or Master of Arts in something, указать ссылку на программу, примерно указать, сколько стоит, и нажать кнопку «Принять участие». Тогда мы вас увидим в системе и будем знать, что вы очень хотите подать заявку. Вот, почему, объясню, почему нужно это делать сейчас в таком срочном порядке, чтобы не пропустить момент. У нас, к сожалению, осталось всего около 120 грантов, и мы думаем, что мы их разберем к концу года, и, к сожалению, пока нам не выделили деньги на 2018 год. То есть мы будем продолжать работать, безусловно, но министерство должно оценить, как мы это делаем, поэтому как только мы выполним целевой показатель, то есть наберем, да, вот дополнительно эти 120 человек, то министерство подумает и, возможно, что-то решит по нашей дальнейшей судьбе. Вот. Поэтому, если вы чувствуете, что вы готовы поступать, пожалуйста, не откладывайте, заведите номер в электронной очереди сейчас и подавайте коллегам заявление как можно скорее. Они сделают все возможное, чтобы вы получили к дедлайну нашему ваша application будет рассмотрена, и вы получите offer уже от университета к нашему дедлайну. Оператором программы является Московская школа управления Сколково, где я, собственно, сегодня сижу, которую я сегодня представляю. Вот, думаю, что вы наверняка это все знаете. Так, сразу буду комментировать по ходу по вопросам. Заявку подать нельзя без оффера, но получить номер в системе можно. Что для этого нужно сделать, я уже сказала. Почему важно получить номер вот сейчас? Потому что если будет, допустим, 125 человек, и при прочих равных условиях, предположим, у всех будут офферы, программы, университет, все будет подходить, выиграют те, у кого выше рейтинг, а рейтинг складывается большей частью из номера в очереди в электронной. Поэтому, пожалуйста, озаботьтесь этим, ребят. Университет потом заявки можно будет поменять, тут у нас такой, да, вопрос, вы можете менять информацию в заявке вплоть до дедлайна, да, по тому или иному конкурсному отбору. Главное пока сейчас что-нибудь заполнить в системе. Но в личных данных лучше неправдоподобную информацию не указывать, недостоверную, потому что тогда нам придется просить разработчиков изменять вашу заявку. Но университеты менять, программы менять вы можете безусловно. Так, про приятное, про количество денег, которые мы можем вам дать. Мы можем дать максимум 2 миллиона 763 тысячи 600 рублей на покрытие расходов, tuition fees and living expenses. Грант условно делится на две части. 1 381 тысяча 800 рублей максимум идет на покрытие tuition fees, а такая же часть идет на living expenses. Вы отчитываетесь только за то, что вы оплатили tuition fees. За living expenses не отчитываетесь. То есть не собираете чеки, там сходили в Odeon, допустим, или покушать куда-то, или купили кроссовки, или кофту. Пожалуйста. Лишь бы вам хватило денег. В случае с Кадифом, я думаю, что никаких проблем не будет, и наших грантов хватит.
Главное, грамотно рассчитать бюджет, и все получится, мы верим. При этом, если у вас очень-очень дорогая программа, вы, безусловно, можете подавать на стипендию самого университета, если они предусмотрены, разумеется. Единственное, что у нас надо будет обязательно уведомить об этом, чтобы не произошло конфликта сторон. Но мы не против. Даст единственное, что если, допустим, университет вам даст очень-очень большую скидку, 50%, ну, допустим, да, всякое может быть, то мы вам просто на tuition fees дадим немножко меньше денег в этом случае, но покроем расходы, да, вот целиком, все, что у нас предусмотрено, сопутствующее, все вам отдадим. Да, мы финансируем только postgraduate level, это магистратура, аспирантура, к нашему сожалению, мы вынуждены сообщить, что на текущий момент у нас только PhD in medicine, да, покрывается, остальные PhD не покрываются, мы также все еще ждем нашего ординатора, хоть одного, но вот пока не предвидится, как мы понимаем из заявок, которые у нас есть на сейчас, да. К сожалению, мы не можем финансировать certificate programs, dual diploma programs, postgraduate diploma, no MBAs, no bachelor degrees, what else, no master of economics or finance, sadly no. Но на остальное мы можем дать денег, у нас очень-очень большой список того, что мы финансируем, поэтому не теряйте надежды, друзья. Ну, как я уже сказала, ваши специальности все подходят, да, которые вы назвали сейчас, кто нас слушает. Так что, я думаю, у нас как минимум на 4 финалиста, ну, по крайней мере, кто обозначил специальности, станет больше после этого вебинара. Это наше направление обучения, наука, инженерка, образование, медицина и social sector management, загадочный такой. Менеджмент у нас очень прикладной, то есть к остальным, собственно, study areas, которые у нас есть, вот, менеджмента, к сожалению, у нас нет, поэтому будьте внимательны, когда выбираете программу, сверьтесь лучше с нашими нормативными документами сначала, потом подавайте заявку, чтобы вы application fee зря не платили, потом не огорчались, что программа не подходит. Полные списки университетов, программ, направлений можете посмотреть на нашем сайте educationglobal.ru, раздел участнику, университеты и образовательные программы. У нас в Великобритании 33 университета, один из них Cardiff, ну вот, позвольте мне быть немножко чики и сказать, что остальные университеты вы можете найти на нашем сайте educationglobal.ru. Так, ну, Юлю вы уже сегодня все видели, но на случай, если вы подключились немного позже, вот я вам еще раз ее покажу. Юля подробно очень рассказала нам сегодня на вебинаре, спасибо ей большое за это, ответила на все вопросы. Если вы хотите почитать ее student testimonial, вы можете сделать это на сайте Cardiff'а, www.cardiff.ac.uk, раздел International, Your Country, Russia, и Юлю там найдете. Вот, ну, потом я разошлю всем ссылку, мне презентацию, и вы сможете просто перейти по ссылке, ну, или зайдите в наши соцсети, там я уже публиковала это student testimonial. А многие ребята сомневаются, что гранта не хватит ни на что, совсем. Решим вас разуверить. Это может сделать Денис Плотников, наш грантополучатель. Он уехал на PhD по медицине. Мне кажется, он уже второй или третий год учится в Кардиффе, и он уехал со всей своей семьей, женой и маленькой дочкой. Они все живут на один грант. Так что, ребята, делайте выводы, всего хватает. Жена так и не решилась подать на программу, не стала поступать, не смотрит за дочкой. Вот. Но семья живет на грант, комфортно, все хорошо. Денис участвует в различных конференциях. Вот на левой фотографии можете видеть его на конференции по каким-то заболеваниям. Не решусь произнести по каким, чтобы ничего не перепутать. Вот. Если вы следили за новостями по образованию в той или иной стране, вы знаете, что ребята на конференциях публикуют именно постеры по итогам своих исследований. Вот, можете на левой фотографии как раз-таки такое и видеть. Перейдем к главному. Что нужно сделать, чтобы стать кандидатом успешным в программу «Глобальное образование»? Сегодня вечером завести номер в электронной очереди, если его нет. Проверить, что у вас есть гражданство Российской Федерации, либо двойное, но одна из них российская. Проверить, что у вас есть бакалавр или специалитет, неважно, какого вуза, какой страны.
Это может быть как Россия, так и любая другая страна. У вас должен быть offer letter from Cardiff. It might be conditional offer, but no IELTS conditions, please. An ideal situation is that you have unconditional offer. But conditional is fine as far as there are no IELTS conditions or any other test conditions. И вы должны быть согласны с условиями программы, что вы вернетесь в Россию по окончании обучения и отработаете 3 года. Все правила участия в программе прописаны в соглашении. Соглашение перед вами со ссылки. Можете найти его на нашем сайте educationglobal.ru. Пожалуйста, прочитайте его внимательно перед тем, как участвовать в программе. Вот, чтобы вы знали, на что подписываетесь. Пока вы будете учиться, мы будем просить вас предоставить отчетность. Ну, если мы говорим про masters, то это в конце года, на самом деле, да, многодичная, как правило, в UK. Очень редко бывает там 1.5 года. Вот, вы отчитываетесь по окончании вашего обучения, что вы все оплатили, что вы прошли все курсы, вы завершили успешно, и вам была присуждена степень. Вот, а когда будете работать, каждые 1/2 года просто показываете нам справку с места работы, что ваша должность еще актуальна, либо вас повысили, но просто работодатель тот же, вы работаете, и все хорошо. Вот, как я уже говорила, по окончании обучения вам нужно будет вернуться в Россию, на это у вас будет 30 дней. Мы не будем вас встречать в аэропорту, но обязательно проверим, когда вы пересекли границу, поэтому лучше не нарушать сроки, друзья. К тому моменту, как вы вернетесь, у вас будет 3 месяца для трудоустройства дальнейшего, и работать вы будете там 3 года. Не 20 лет, не 25, не 40, а 3 года, и обязательства перед программой будут выполнены. Если вам очень-очень-очень-очень понравится Кадет, и вы не захотите возвращаться, то, к сожалению, мы расстроимся. Вот, или если не захотите доучиваться, или если вы еще чего-нибудь не захотите, например, трудоустраиваться, то мы погорюем и попросим вас заплатить штраф в 3-кратном размере той суммы, которую вы получите к тому моменту. Это грустно, поэтому давайте так делать не будем. Ну, мы уверены, что это не ваш случай, друзья, на самом деле, просто должны вас обязательно поставить в известность. Для тех, кто сомневается, что работу будет найти сложно, этот слайд специально. У нас уже 700, на самом деле, организаций. Коллеги сегодня утром считали, у нас более 700 компаний. Фондов Сколково, вон, участников фонда Сколково, вон уж сколько, более 1500. И у нас еще также резиденты технопарков по всей стране, не только в Москве, да, и в области, по всей стране. Можете посмотреть всю информацию по работодателям по ссылке. Ну, это, на самом деле, можно сделать без ссылки, зайти на наш сайт educationglobal.ru, участнику трудоустройства, там есть вся информация. Список не конечный. Как вы можете заметить, у нас от презентации к презентации меняется количество работодателей. Вот, это потому, что вы можете добавить какого-то своего работодателя. Вот, единственное, что это нужно делать загодя, друзья, это не делается, к сожалению, одним днем. Поэтому, пожалуйста, рассчитывайте грамотно время. Вы самостоятельно будете выбирать организацию работодателя и договариваться о условиях труда. Вот. То есть все опасения, что мы вас куда-то направим в лес на 2000 рублей, вот, надеюсь, развеяны сейчас мною. Вы самостоятельно, вы будете контролировать процесс полностью, участвовать в нем самым активным образом, как мы надеемся. У нас, безусловно, есть целый отдел для трудоустройства участников, но все равно, как вы понимаете, лучше вас никто не скажет, какие у вас компетенции, да, и навыки. Вот, вы себя лучше всех знаете, лучше всех нас. Обращаю внимание для тех, кто из Москвы и Санкт-Петербурга, вы можете трудоустроиться, ну, только 25% от всех участников могут трудоустроиться в эти 2 города, остальным ребятам нужно будет отправиться в регионы, либо в Московскую область, либо в Ленинградскую область, которых квоту не входит. И, как я уже говорила, мы всячески вам поможем трудоустроиться, найти работу мечты. Если вы все еще на этапе поступления, то, пожалуйста, пользуйтесь нашим YouTube-каналом. Этот вебинар будет на нашем YouTube, поэтому, если вы что-то пропустили, прослушали, можете всегда пересмотреть. Вот, мы всегда поделимся контактами университета, куда вы планируете поступать, поможем, подскажем, все бесплатно, разумеется. Вот, нам, в этом наших интересах, чтобы вы поступили и потом ваши знания применяли
в России. За всеми нашими вебинарами можете следить на таймпаде, ссылочку вот я прикрепила внизу. Вот, ищите нас, участвуйте в мероприятиях, мы будем рады потом видеть вас нашими победителями. Как я уже говорила, осталось 120 мест, они могут стать вашими, это несложно. Если вы сдали языковой тест, то вообще без проблем поступите, мы в вас верим, мы вам поможем и расскажем все, что вам необходимо знать. Поэтому, пожалуйста, не теряйте времени, текущий дедлайн, это 5 ноября, уже нужно прикрепить оффер ваш, да, зачисление. Если у нас останутся места после этого отбора, сейчас сказать сложно, возможно, будет еще декабрьский набор, но поручиться, что он будет, никто из нас не сможет до того момента, пока мы не подведем итоги по четвертому отбору, который заканчивается 5 ноября. Поэтому следите за новостями, поступайте сейчас, получайте финансирование на учебу мечты, и мы будем очень все рады. Наши контакты educationglobal.ru, наш сайт. Пишите ваши вопросы, присылайте ссылки на программы на globalyouth.volkova.ru. Звоните нам 8-800-50-50-623. Звонок бесплатный для всех регионов. Единственное, очень просим вас звонить с 9 до 6 по Москве. Вот, так нам проще отвечать, конечно. Присоединяйтесь к нам на Фейсбуке, ВКонтакте, на Ютьюбе мы тоже есть, как я уже говорила, ссылочка у вас есть. И отмечайте нас в Инстаграме, фотографируйтесь на наших презентациях, а потом уже в университетах-партнерах. Будем очень ждать фотографии с Калифа. Вот, я вроде все протараторила вам, друзья. Скажите, есть ли у вас какие-то вопросы? Ко мне, к Рэйчел. Do you guys happen to have any questions? If you don't have any, please just drop us a word that, well, thanks, we don't. Would be really handy. Oh, fantastic. You're welcome. We are thrilled to have you as a Global Education Program grantee at Cardiff, but really soon, so please complete your application as soon as possible. Well, it seems to me that we don't have any questions. I've recorded this session, and I'll make sure that everyone knows about Cardiff, and I'll send a follow-up email to everyone who marked there as interested in Cardiff. And guys, if you do have questions after the session, please feel free to contact us, both Rachel and myself, via the emails I gave you. And we do have questions. What are the documents that the university usually asks to provide? Well, it's as far as I know, it's an academic record, your transcript, your diploma. It's a statement of purpose, your CV sometimes, and references, right? Yes. And you can start an application without all of your documents. So if you want to get started, there's absolutely no problem with making a start, saving it and going back and adding things later. So don't worry about waiting until you have everything to start your application. Yeah, thank you very much. And by the way, if you don't have IELTS just yet, just as Rachel said, you can send it like afterwards, and it will be easier to update your offer from conditional to unconditional rather than start processing your documents from the very start. So please consider that. Yes, because as I mentioned earlier as well, it can be a good idea to apply early, because sometimes the course might fill up, and if you're waiting until you're completely ready to apply with your IELTS and everything, that could probably, you know, hopefully not, but could result in you not receiving an offer. So it's best to apply early and submit documents later if you're not quite ready with your IELTS, for example. Okay, thank you very much. And we have like one more question. How do you assess the applications? So, for example, 10 students applied, and how many will get their offers?
Ooh, that's a big question. It depends on the course. So if you have a look at our prospectuses that are on our website, that'll give you an idea of the number of applications per place. But it really varies from course to course, and it would be down to the individual admissions tutor how they would assess the applications against one another. So it's very difficult for me to give an answer on that, I'm afraid. No worries. Thank you very much for your comment. Thank you. And unfortunately, I have to wrap the session up because, well, our conference room was booked up to 5 p.m. and it's already a little bit late. So everyone's standing outside and looking at me like, come on, the session. Well, thank you very much. Thank you for joining. Thank you for your presentation and Q&A. I'm sure we'll have like at least 4 more green teas for Cardiff. Great. Well, if anyone has any questions, feel free to contact me anytime. Brilliant. Thank you very much, guys. See you on the GP green tea list. So, yeah, bye and enjoy. Thank you. Bye. Bye.